Всем привет, Драйв YouTube. Хочу сейчас заснять небольшое видео. В общем, будем сейчас заводить Mercedes 126, дошли у меня тут руки. И загонять гараж, разбирать. Но перед тем, как загонять, хочу сделать небольшое видео. Так сказать, вопрос небольшой. Что и в нем стучит. Вот перед тем, как разбирать, выложу небольшое видео. Сейчас заведу, послушайте, как он стучит. Ну и напишите мне, что там, на ваш взгляд, может стучать. Ну, конечно, не вот этот, не молотком. Ну все, сейчас ставим аккумулятор. Он у нас стоит уже с зимы. И будем пробовать заводить. Послушайте, как работает. Так. Опускай. Маслица, с этой стороны защипа. Маслица в норме у нас. Щуп держим вот так, а не вот так. Блин, вы не держите же маслом, как говорится, кверху, как меня учил один учитель мой. Масло проверять надо, щуп вниз держать. Масло все в норме. Косола там маленько маловато. Это не страшно. Он поднимается, когда нагревается. Сейчас его не видно. У него есть. Пошла у нас слышно. Так, что сейчас? Заводим. Сработало вакуум. Там бензин, правда, еще 80-й. Привет! Ты что-то заборы городишь? Потому что масло стало в третьем цилиндре, сверху забрасывать масло. В третьем, главное, в одном. Но он и не работает в третий сейчас. Ну, давление есть. Сейчас вот что, 1000, ну даже вот меньше, видишь. Это на холодную. Ну, нагреется где-то, очко будет, но оно так и было, очко. Ну все, сейчас прогреется. Хоть бы бензин еще там не кончился. Там 80-й у меня еще залит, правда. Пускай погреется маленько. Поддымливать стало, конечно, что-то. Не было дыма такого. Маслецов. Ну, может быть, это и бензин, конечно. Пойдем так. Ну, я слушал, где-то вообще включил вот здесь вот. Вот в этом месте. Это что там? Что там работает? Тут было отлично, сразу. Заглох. Ну все. Давайте на этом это видео закончим. В общем, пишите, кто что думает, в чем может быть причина. Интересно узнать ваше мнение. Ну а видео по разборке выйдет немножко позже, дня через 2, через 3. А мы сейчас его загоним в гараж и начнем разбирать.
Все. Всем спасибо за внимание и до свидания. Пока.